что четыре общественные организации города Днепропетровска, изучив материалы уголовного дела, которые хорошо публикуются и в СМИ, публикуются как мнение стороны защиты, так и стороны обвинения, то есть получаете все вы объективное мнение по данному уголовному делу, поэтому данные общественные организации приняли решение на своих собраниях взять на пороки Реву, для того, чтобы изменить ему меру пресечения. Все вы прекрасно знаете, что я уже четыре раза заявлял хозяйству об изменении меры пресечения. Один раз на подписку о а невыезде, остальные три раза под залог. Теперь было принято решение, раз есть общественная организация, хотя бы поменять ему меру пресечения на поруки общественной организации. Как ни странно было для меня, как для адвоката, как для юриста, решение, которое было принято индустриальным районным судом. Они отказали в удовлетворении данного хатайства потому что Рева не является членом ни одной из этих общественных организаций. Или они перепутали, есть понятие общественной организации, трудовой коллектив. Когда трудовой коллектив, действительно, должен быть человек членом трудового коллектива. Общественная организация – это совсем другое. И нет такого требования в законе, чтобы человек был обязательно членом, членом этой общественной организации. Поэтому… Решение суда для меня было какой-то новеллой в нашем уголовно-процессуальном кодексе, который был в редакции 1960 -го года. Далее, вспоминая о том, что прокуратура неоднократно заявляла о том, что вот адвокаты затягивают процесс, заявляют ненужные ходатайства и так далее и тому подобное, лучше бы они вместо этого предоставляли доказательства. В связи с этим я обратился к специалисту в области именно уголовного права, общеизвестного на территории Украины специалиста, автора научно-практического комментария Уголовного кодекса Украины. Автора, он является автором учебников, по которым учатся все юристы и сейчас, и те, которые учились и 10 лет назад, я думаю, и, и позже. Доктор юридических наук, заслуженный юрист Украины Хавронюк Николай Иванович. Этот человек действительно с очень извест, общеизвестным именем. После моего обращения, изучив материалы уголовного дела, которые я ему предоставил, в том объеме, в котором ему были необходимы. Потому что вы знаете, что материалы уголовного дела очень объемные. А что касается Ревы, ну, если из обвинительного заключения одна страничка ему посвящена, то из материалов уголовного дела там есть только два тома, которые посвящены моему позащитному. Изучив данные материалы уголовного дела, он сделал научный вывод. И согласно выводов специалиста, в действиях ревы никаких признаков объективной и субъективной стороны состава преступления, предусмотренного частью 5 статьи 27, частью 2 статьи 258 уголовного кодекса Украины. Но чтобы было понятно, это пособничество в совершении террористических актов? Нет. Об этом сказал специалист. И каково же было мое удивление, когда государственное обвинение, услышав о существовании такого вывода, специалиста с таким именем стали возражать против приобщения данного вывода к материалам уголовного дела, ссылаясь на то, что у нас нет практики, по касающейся именно террористических актов. Действительно, у нас нет практики по террористическим актам на территории Украины. Действительно, у нас есть одно решение по которому признанным виновными и сейчас отбывают наказание два террориста. Это решение Голосеевского районного суда города Киева. Но кто-то же должен формировать эту практику. Действительно, у нас сейчас это, мы сейчас слушаем это дело, по которому, в принципе, необходимо учиться и необходимо, как говорится, эту практику добывать. Но дело еще и в другом. Господин Хавронюк у него есть очень много публикаций касающихся именно пособничества. То, о чем мы говорим, то, что инкриминируется Реви. Ему инкриминируется пособничество. Не чистый талисинский акт, а пособничество. И в его заключении как раз и идет речь о том, что пособничества нет и быть не может. Потому что между двумя людьми который там один, который совершал, а второй был пособником. Нету никакого сговора, никакой договоренности, этого нигде нету. И это вы понимаете, если бы обвинение могло говорить, что да, вот, вот они все время говорят, требов причастие, нужно изучить все материалы дела. Да что нам изучать? Специалист изучил и сказал, что здесь ничего нету. Поэтому в данной ситуации я считаю, что этот вывод такого специалиста, такого уровня послужит хорошим поспорьем и суду для принятия законного и обоснованного решения. Потому что я как говорил, так и не перестаю повторять, что Рева должен быть оправдан. Но когда это будет, неизвестно. Поэтому мы и пытаемся заявить хатайство об изменении меры для того, чтобы Рева хотя бы находился на свободе. Потому что дело мы будем слушать еще очень долго. И Почему он должен содержаться по страже? Он уже 31 мая будет ровно год, как он содержится по страже. Зачем его держать по страже, если он мог, если те же самые общественные организации заявили о том, что они гарантируют, что он будет являться в суд и выполнять процессуальное решение. Поэтому позиция суда на, на вчерашний день для меня была очень непонятна. А также позиция прокуратуры для меня была непонятна, которая не хотела, чтобы даже приобщали этот вывод к материалам уголовного дела.